Максим Лафон. И мы с вами поговорим о том, как вылечить кашель без лекарств. Также кашель и боль в горле. Есть очень много средств лечения кашля, но я вам рекомендую вот эти средства на собственном опыте. Синий кот — это если у вас сухой кашель. Ромашка, самая простая ромашка. Полоскайте горло, и все будет хорошо. На мой взгляд, самое сильное средство от кашля, которое я использовал — грудной сбор. Вот эту вещь покупайте, и если у вас кашель, пейте. У меня прошло за 1 час с грудным сбором. Также я вам рекомендую Амбробены и Доктор Мун. Эти сиропы поможет вам избавиться от кашля. Также просто для профилактики вы можете пополоскать горло простой водой. Всем спасибо за внимание. Всего самого доброго и самого хорошего. Здоровья, счастья и любви. Ставьте палец вверх под этим видео и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!